Ребята, еще разок. Мы с папой уже подготовили. Сейчас я вам это покажу. Как мы подготовили. И вот. Сейчас посмотрите. Вот мы курочку, рыбку, вот все вот так вот подготовили. Скоро начнем. Смотрите, что у нас там пока с огнем. Слышите? Слышите? Слышите скрип? Он тут точно там должен быть. Вот он. У вас его там не видно, но у нас он есть. А вот я вижу. Вот. Нет, он все-таки заснялся. Все-таки смог засняться, видите? Гори, ясно, чтобы не погасло. Ребята, вот мой папа сейчас подольет. Какое пламя! Какое пламя! Сейчас Светочка проверим. Сейчас у меня тут много веточек. Сейчас одну из них проверим. Вот так вот. Хотя нет. Не так. Ребята, ну просто... Ребята, смотрите. Вот веточка. Вы когда-нибудь такое делали? Вы делали такое? Напишите в комментах. Ох, я испугался. Я чуть это, как бы не это. Мне как бы страшно стало. Вау! Вы это видите? Видите, во что он превратил мою ветку? Что он превратил ветку? Это так, вон, смотрите еще раз. Как он будет ее раздвигать? Смотрите, через кабель. Ой-ой-ой. И смотрите, она черная как. Так, вот что принесу котлету вот так вот. Веткой. Пока я буду снимать вот сейчас сделает всякую. Он что-то там делает, скребет. Огонь! Он наскреб огонь, как колобка баба. Он огонь наскреб, как бабушка колобка. Знаете, сказку «Колобок»? А я колобок. Это было колобок. Самое интересное, что превратится в железо, если оно даст. Правда превратится в железо? Я его себе заберу. Вот так вот, это читать, да? Ребятки, мне уже очень интересно стало. Кузнечик. У нас тут кузнечики водятся, да. Очень много кузнечик. Смотрите, как это все происходит. В прошлом видео я не смог попросить вас о подписке, потому что забыл. Только в монтаже вспомнил и сделал в монтаже. Так что сейчас вас тоже попрошу, но не в монтаже уже. Пожалуйста, подпишитесь на канал. Поставьте мне лайк, пожалуйста.
Вы же добрые или не добрые? Если злые, я злых не люблю. А если добрые, то подпишитесь. И то вот мы для вас, я тут для вас стараюсь, снимаю. Вот, как бы, смотрите, что у нас тут происходит. Вот я на фоне огня, вот, огонь. Нет, я не могу огонь показать так, чтобы я был на фоне его. Ребятки, вот мы начинаем жарить курицу. Ну и все еще интересно, что произойдет с фольгой. Я тут, кстати, палочку ссылал. Эту палочку поджигаю. На всем же интересно поджигать палки. Напишите в комментариях, кому. Кому еще, кроме меня. Все пока. Стоп, зачем я его выбросил? Интересно, подожди, муравья. Ребятки, зачем я ее выбросил? Те, что я сейчас возьму еще одну и буду рыбачить. Я рыбачу на дно. Смотрите, вот как шипит. Слышите? Слышите, как шипит? Видите, вот это. Везде зашел огонь, сейчас буду доливать на него. Вот он, Папа перевернул курицу. Вау, с одной стороны, какая она красивая. Поджаристая. Вот она. Курочка наша. Но я вам ее покажу потом. В полной готовности. А пока магия монтажа. Ребята, вот такая вот у нас вкусняшка получилась. Смотрите, какая вкусная. Вот. Ну что ж, ребятки, я уже буду с вами прощаться. Всем пока!